мастерскую по производству деревянных башмаков Клопов сейчас нам и расскажет, и покажет, как деревянные башмаки изготавливают в наши дни. So the wood we use to make wooden shoes is either poplar or willow. This is a piece of pop. Дерево, которое используется для производства деревянной обуви, раньше ива, сейчас канадский тополь. Это кусок тополя. We use the wood wet and fresh, makes them easy to work. Самое главное, чтобы дерево было свежеспиленное, то есть пока оно свежее, большое содержание воды в древесине, дерево мягкое, достаточно легко обрабатывается. Traditionally, our wooden shoes were made by hand, using the big knife to shape the outside. Раньше использовали традиционно вот такой вот большой нож для того, чтобы придать форму башмаку. Spoon scoops were used to hollow out the inside. И различные виды ложек буров для того, чтобы уже освободить место для ноги. By hand it was a tough job, took about 2 to 3 hours. By machines nowadays, 5 minutes. Раньше 2-3 часа уходило на производство одной пары деревянной обуви на машине, это занимает сейчас всего лишь 5 минут. She makes the outside shape, works the same way how keys are still made. Машина вот для того, чтобы придать форму башмаку, работает по принципу копирования. For the inside again, we're going to make a copy of the model.